Всем привет! Здравствуйте, с вами Татьяна. Такой будет у меня маленький цыганский расклад. Карта «Считываю с потока». Карта «Заговор на удачу». Кого проиграет, ставьте лайк. Стучит, гремит, на пороге, на сердце. Чем дело закончится? Так, стучит. Стучит тройка пентаклей. Возможно, здесь будет какой-то выигрыш. Денежки идут. Выбор будете делать, знания получать. Энергия к вам идет. На пороге победу будет триумф. Новые какие-то начинания. На сердце у вас будет справедливость. Все по справедливости к вам идет. Чем дело успокоится мир. Это значит, все ваши желания, все мечты ваши сбудутся.